У меня был такой кашель, когда супер хлопья выделялись. Наверное, это самая серьезная история в моей жизни. Но я не применяла лекарства, я знала, как это работает. Я двигалась, много пила и эфирными маслами стимулировала очищение. Мне понадобилось ровно месяц, чтобы избавиться от кашля. Если бы я использовала медикаменты, это было бы ровно месяц. Точно так же. Какая разница? Зато у меня нет хронических последствий, и это был очень подконтрольный процесс. То есть я знала все этапы очищения и просто доверяла организму.